Сегодня так пасмурно, классненько. Матвей, сюда иди, сюда. Сегодня так здорово. Люблю такую погоду. Обещали сильный ветер, но и тепло. Кстати, на улице довольно-таки тепло. Ругаю и хомякам. Закончился. Срочно нужно. Какая прикольная раскраска. Красивая. 3 рубля, что ли, стоит? Карандашами особо не будет красиво. Красиво, очень развивающая. О, пропись. Купи. Помню такой мультик, как мы его любили. Щенячий патруль. Рубль 50. Еще есть машинки. Пеппа. А, вот это Пеппа. Надо взять. Такой альбом взяли. Для Хэллоуина ничего не нашли. Вот такие шапочки классные. Так, подожди-ка. 7 рублей. Наушники. Вот какие миленькие носочки здесь. Все, надо уходить отсюда. Так, нитки. Вот нитки. Так. Маршмелки. Все, нитки еще взяли. Пошел дождик такой. $20. Офигеть. От Ники купили и сироп детский уже 20 рублей. Суспензия температуры. И буфет вот такой. Офигеть. Что здесь дорого? Может, в другой аптеке дешевле было? Ничего себе. 20 рублей. Такие палочки. И корм. Такой вот корм. И палочка. 2 для попугая. Ветер такой поднялся, и мы бежим домой. Идем дождь. Мороженое тебе, милочка, да? Держи, кушай. А, дождь. Ну, белье висит. Ну что, все больше и больше. Ну, такой, хотя, наверное, на улицу. Я хочу постель повесить на улицу. Дождь. Дождь идет. Блин, дождя же не обещали. Что это такое? Так нечестно. Ну, хотя я люблю дождь. Ну, просто мне надо белье высушить. Так. Сегодня такая вот теплая погода. Я белье повесила на улицу, сушить, расстирала всю постель. И там сегодня, думаю, высохнет, не будет дождя. Люблю, когда постель после улицы. Попью кофе и буду потом убираться в доме. Нет.
Зачем ты зайцу голову поломала, Мила? Что тут налепили, называют? Зайка с шариком. Мила, осторожно. Зайка с шариком, да? Не хочешь ножик? Милочка, ну зачем ты зайца поломала? Это же зайка был. Мама! Мама! Это дерево, это зайка. Где? Это Ну, птичка. Ну, что? Понравилось лепить. Что это? Шарик. Мячик, да? Мама! Цена не написана. Это оно сухое. Это просто пирожное. Мила! Не балуйся. Сварила вот такой супчик перловый. Обожаю перловый суп. С детства мы привили, почему-то любовь к нему мне так нравится. Опять у нас дождь. Мама, была вода. Где? Была. Так, идем с Тимой сдать анализы. Там такая скорость стоит старая. Надо сдать анализы, а завтра, когда будут готовы анализы, сходить к педиатру. Мила, у Милы танцы, а у меня учебка. Да, Мила? Молодец. Все?
такой дождь. Ой, Тима, такой дождь, у нас снег. Мама, и давай! Ну подожди, еще машина не приехала. Сиди. Давай мне руку покажи. Там страшно. Вот видишь, там поезд завеса. Видишь? Там оттуда. И вот туда. Видишь, как далеко? Видишь? Это подвиг. Поезд вот так едет. Вот так. Там далеко, темно. Видишь? Мама, где толпа? Да, ты можешь упасть. Там. Мама, давай. Ты боишься? Ну да, давай лучше уйдем. Я тоже боюсь. Это страшно, да, Тима? Да? Работа? О, Господи. Сейчас на голову Маша, сейчас их машина. Маша, что ты собрала? И ворона, смотри, своей булкой стоит. Маша! Сейчас домой не уедем. Маша, что ты наделала? Тима хотел... Раз больше было, мы там на столе. Смотри, Тима в шоке. Тима, упадешь, не иди назад. Не иди назад, упадешь. Тима в шоке. Мама, давай что? Тима в шоке, Тима столько птиц, смотри, стоит такой, боится пошевелиться. Маша, смотри. Так, черная кошка на дорогу перешла. А здесь вот что. Вот что здесь. Балдеют. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Это потопал туда. Кошка. Сегодня дождик моросит. Такой мелкий. Сегодня 26 октября. Выпал снег. Снег выпал вот такой. Какой Эстел? Эстель? Какой? Как? О, этот 7. Ой, Лиза, я нашла на акции гель. 4 рубля 86. А этот 7. Вот. Ну и почем здесь палет? Там по 10. Ой, здесь по 5 можно. А нет, это 10. Лиза, иди сходи, спроси. Палет. Лиза, хорошо, что я не купила палет в острой чистоты. Смотри, почем он здесь. Острый 10. Всё. Гаражи такие, мы идем в магазин. Хит.
4,69. Нет, корма нам не надо. Ничего. Вот, 4,75. А сколько там грамм? Да. 200 грамм за 5 рублей. Мила, Мила, Мила. Да. Мила. Миля, Миля. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Винтик снимаешь? Иди сюда. Все, скрылась. Милочка, Милочка. Аня, все не хватало бабушка. Вон идет уже коза. Коза дереза идет. Коза дереза идет. Коза дереза идет. Коза дереза. Так, я с тобой не дружу, поняла? Ты на бабу ругалась. Ругалась на бабу, топала ногами, психовала. А тебе не надо кота трогать. Смотри, кот не боится, он хочет вообще на него напасть. Смотри, кот, он хочет, он приготовил. Матвей, нет! Смотри, или он такой просто добрый ручной, что он... Ты что, такого коты, Паша боится котов? Собак? Дай пройдем котов, держи. Идет Настя, он этого боится, смотри, серого. Еще коты. Мама, дай пакет. У нас уборка, перестановка. Пакет. Такая перестановка, уборочка у нас идет. Пакет. Какой пакет? Папа. Сегодня такое вот у нас небо красивое. Но ярче на самом деле. Ну, так, в ноябре такое небо. 4 ноября. Так, стрижемся тут все.